Ужасы психиатрии. Вся в синяках и царапинах. Такой малышку увидел отец. Не стан был такой, что я боялся на какие-то дурности. И дети, и взрослые проходят семь кругов ада в психиатрических заведениях. Самое страшное, что далеко не все здесь больные. Но как в таком случае здоровых людей упекают в лечебнице? Разве это возможно? Цих випадків багато. И люди страждают, особенно в невеликих местечках, селищах, где нет вообще доступа ни до яких ЗМИ. И главное, зачем? Неужели махинации ради имущества? Цель брата – завладеть его квартирой. Уникальные случаи похороненных заживо. Как и кого держат в застенках таких заведений? Это психиатрам выгодно наполнять свои психиатрические учреждения. Знаете, это их койко места, это их финансирование. Есть ли спасение с психиатрических фабрик смерти? Секретные материалы раскрывают все тайны. Почему вы так делаете? Что у вас происходит? А, это побочка гола Передова. Она отходит уже третий год отходит. У него была любимая работа и семья. Но все разрушилось в одно мгновение. психиатрическую больницу его сдала родная сестра. Она же сдала его двухкомнатную квартиру в аренду. І тепер, поки Алексей тамиться в этих застенках, його квартира приносить пріалексій уверяет, що оказался за рішетка ошибочно. І це вполне возможно, предполагают експерти, знакомые з його делом. Ніхто в Україні не застрахований від того, що їх можуть в незаконний спосіб помістити в психіатричну лікарню або інший такий подібний заклад, і відтак забрати усе майно. А потім роками потрібно відстоювати свої права, хоча толку з цього мало. Убрать неугодного и разбогатеть за его счет. С помощью психиатров очень просто. Родственники обращаются в суд с соответствующим заявлением. Суд направляет жертву на медицинскую экспертизу. Врачи выносят заключение. Человек больной, например, шизофренией. На основании этой справки Фемида и лишает больного дееспособности, а его родственники оформляют опекунство. И все, они вправе распоряжаться имуществом. Человека лишают дееспособности. Да? Его опекун инициирует помещение его в психоневрологический интернат, якобы мотивирует от тем, что он не может с ним ужиться да, на одной территории. Но на самом деле это просто опекун передает свои полномочия, которые он должен как опекун нести, заботиться, да, помогать этому человеку социализироваться. Они передают эти полномочия интернату, закрывается там человек, и все, и он там существует. Ужасно, что часто судебные заседания, на которых вершат судьбы людей, проходят без их присутствия, то есть заочно. И что еще хуже, находятся психиатры за небольшое вознаграждение, готовые укладывать на больничный кой совершенно здоровых людей, наши журналисты поместить в психушку якобы бабушку нашего журналиста, еще нет, еще на прием. Запроторить в лечебницу. Мы остановили те съемки. Далее подвергать опасности актрису мы не рискнули. Что могло случиться с ней в больничных палатах – продолжимый эксперимент. Алексей с ужасом вспоминает, что с ним творили в первое время в больнице для умалишенных. Закалувати, якщо не до смерті, то до потері сознання в Україні це реальність. Ми просто маємо тяжкий спадок радянської каральної психіатрії, коли до психічних лікарень поміщали людей, політично незгодних з партією. Ми пам'ятаємо, що до цих людей застосовували медикаменти і робили з них. А, ну, уже не людей, або людей, непридатных до опору радянській радянской системе. все сенсорская... Из-за жуткой боли от такого препарата госпитализированный подписывает любую бумагу. Фактически, собственный приговор. Все, лишь бы избавиться от страданий. Вот только после подписания якобы добровольного соглашения он останется жить в больнице очень надолго. Возможно, навсегда. Если человек подписал добровольный осмотр, добровольную госпитализацию, дальше путь таков, что за ним закрывается дверь психиатрического учреждения и выйти добровольно он уже, но ну это уже очень-очень сделать сложно. А, а, ним, а это Владимир Кагановский, музыкант-самоучка. Сегодня у него выходной. Врачи разрешили выйти на прогулку, с которой Владимир должен будет вернуться туда же, где держат его товарища по несчастью Алексея Сухенко. Его признали недееспособным и неоднократно кидали на деньги свои же родные. Как происходило это, знает друг Владимира Виктор. Как военный прокурор Виктор может дать характеристику не только другу, спокойный, доброжелательный, но и его печальному делу. Говорит, его банально развели щоб атабрати квартиру. А там цих 10 днів за цей час було забрано абсолютно усі активи, які були на дружині. З'явилися якісь відповідні довіреності, якісь розписки, якісь ще документи, які потім згодом треба роками відстоювати в судах. Але що відстоювати, коли це буде лише рішення суду? А на практиці майно вже давним-давно 10 разів перепродали. І що ми маємо? Маємо тільки рішення суду. Ці люди сьогодні вже за кордоном. Коли я прийшов на комісію, експерт. Мне выделили пять минут только. Я попросил всей душой прошу вас не лишайте людей поскольку это это, не, это погубит мою жизнь. Все. Но врачи посчитали иначе. После того, как Людина позбавлена дееспособности, справді значно простіше без неї вирішувати долю ее майна. Одна квартира у Владимира была в этом доме, стоила примерно 50 тысяч долларов. Вторая вот здесь и ее тоже продали. И теперь он, лишенный недвижимости и самое страшное – дееспособности, живет в психбольнице. Виктор помогал ему выбраться, но брат с отцом, как он предполагает, повлияли на врачей. Поскольку, когда до комиссии его дошло, они изменили отношение к нему, и начали пичкать какими-то ну лекарствами, после которого у него глаза вот так на навыкать, вы знаете, хотя до этого был нормальный. То есть изменилось поведение. И на момент представления в комиссии он ну, немножко странноватый был. Но это можно любого человека довести с помощью лекарств. Здесь и правда вылечат любого, даже здорового, если за это хорошо заплатили. Психиатр с был в Узмове, то Вину Тримов в пристойну грошову компенсацію за свої професійні ризики. К счастью, у Владимира еще есть силы бороться за нормальную жизнь. Он больше всего хочет выйти на свободу. Я согласен даже работать в доме престарелых, убирать за больными, памперсы, всю эту грязную работу, но только быть социумом. Мешает ему в этом только одно – статус недееспособного. объективную экспертизу проведут, я больше чем уверен, что вот это, с него, этот диагноз, он может работать с этим диагнозом, уже они его не выпускают, он не может не работать, не устроиться, как вы сами понимаете. Это очень реальный путь. История киевлянки Вероники Дудник несколько лет была на слуху. Она находится на лечении в психоневрологическом интернате. Все каналы страны трубили. После смерти их богатых родителей брат, чтобы лишить Веронику наследства, закрыл ее в психбольнице. Люди, если вы слышите меня, я не настолько еще конченый человек вообще, чтобы отправить меня навсегда в психоневрологический интернат. Извините, но я хочу еще жить в этой жизни хоть как-то. Но ни сотни сюжетов и телепередач, ни внимание правозащитников, ни сочувствия всей страны не спасли девушку. Она до сих пор четвертый год находится в церкви в руках психиатров. Вероника, очевидно, стала заручницей. И те лекари-психиатры, которые были экспертами разом со мною в этой справе, не выключали хворобу в ее случае психиатричную. Но это не та форма болезни, которая мусить тянуть за собой полную изоляцию. Так называемое лечение депрессии закончилось для Вероники диагнозом маниакально-депрессивный психоз. И дальше, как и в случае с Алексеем и Владимиром, лишением дієспособності розмовляє. Мислить, вибудовує причинно логічні причинно наслідкові ланцюги. Я молода дівчина, ще хочу замушу, дітей родити, ще можу вчити, щось робити в своїй житті, а не всю життя старості літ сидіти серед психа закрита тіста. Всі хоча я не маю ніякої обгрози в принципі для общества. Відповідно всі експерти тоді зрозуміли, що вона може перебувати на свободі. Вырваться из оков психиатрии часто невозможно, но далее мы покажем уникальный случай. Секретные материалы стают свидетелями первого в мире чудесного исцеления от неизлечимой болезни. Смотрите, как киевские врачи, когда надо ставят, а когда надо снимают. Страшный диагноз ⁇ шизофрения. Роману 22 года. Сегодня в его непростой жизни очень важный день. День, когда он снова может стать человеком. Ну, побачим, хотелось бы. Парень идет на психиатрическую экспертизу. От того, что произойдет за этими дверями, зависит его судьба. Судьба, которая до сегодня его не очень баловала. Родители бросили ребенка после рождения. Приемная мать в три годика поставила мальчика на учет психиатра. А в скором времени и вовсе добилась признания его неполноценным. Как и во всех предыдущих историях, из корыстных побуждений уверен Роман. Она встала на кварт облик, требовала много раз без моего вида эту пенсию, распоряжалась на властный рост. Кошки не давала мне. Сейчас Роману 22 года. Всю сознательную жизнь он борется за свои права. Вспоминает тот роковой день, когда врачи решили, что он не в себе. Эксперты задали одно питание и выдали висновок, что поставили мне диагноз шизофрения. И написали, что я не понимаю значения своих действий и потребую установления опеки. Особо не переживая за судьбу человека, без какой-либо настоящей проверки, тогда его обрекли на годы страданий. іменно діагноз шизофренія стал основанням для лишення його дієспособності, причому заочного рішення. 2015 році вона звернулася з позовом до суду про визнання мене недієздатним. Мене було направлено за рішенням суду на експертизу, але рішенням суду мене не було повідомлено про даний позов. И вот прямо сейчас за этими дверями психиатры могут совершить чудо – отменить свой же, поставленный тогда по непонятным причинам, фатальный диагноз. – Хорошо, твое самочувствие? – Нормально. – Нормально? – Да. – Что делаешь в последние дни? Вот, после передачи, после выписки, как ну, время проводишь? – ходим по судам. Мы ошибались, думая, что врачебный консилиум будет проводить с Романом какие-то важные, сложные процедуры. Совсем нет. Психиатров тревожит отнюдь не здоровье и судьба человека, а их личное благосостояние. Если мы тебе поменяем диагноз, ты будешь добиваться компенсации какой-то за неверно установленный диагноз, там, когда-то, чего-то? Этот вопрос задает Роме главный врач больницы Мишиев. И нам не послышалось, он говорит про неверный диагноз. Если мы тебе поменяем диагноз, ты будешь добиваться Компенсации какой-то за неверную не диагноз там когда-то чего-то. Пусть это останется на совести психиатров. Главное, что хоть и спустя годы, но ошибку исправили. Благодарен Роман. Сказали нету. Нету шизофрения. Нету. Так что не верьте в то, что шизофрения не лечится. Врачи больницы Павлова способны на чудеса и ничего им за это не будет. Вспомним скандального психиатра Стахиевского, который работал в этом же заведении. Он за тысячу гривен готов был отправить в психушку здоровую бабушку. Тысяча мне, тысяча на прием. Ну и по три, по четыре будут просить каждый месяц по Это лично начальник отделения. И что после этого сделали со скулапом? Судили, наказывали, вовсе нет. Перевели на еще более прибыльную работу в военкомат. новой жизни Романа все только начинается. Отмена диагноза шизофрения – лишь первый этап. Далее ему надо избавиться статуса недееспособного. Сегодня в судах парню приходится доказывать, что он человек и он здоров. Но словам тут не верят. Требует документ. Заключение очередной специальной комиссии. Стоит оно 15 тысяч гривен. Сумма неподъемная для человека, которому из-за недееспособности найти работу практически нереально. Замкнутый круг. Но Роман надеется на очередную победу. На месте этого парня надеются оказаться и другие герои сюжета. И дело даже не в том, что они не согласны с диагнозом. Проблема, что всех их лишили дееспособности заочно. Судьи даже не видели и не общались с людьми, чьи судьбы вершили. сейчас какая основная проблема в Украине с лишением дееспособности? Это то, что в суде человек, которого лишают дееспособности, может даже не присутствовать. Эту порочную практику надо как можно скорее менять, настаивает главная по правам человека омбудсмен Валерия Лутковская. Закон мая быть модернизованный. Конституционный суд сегодня заклав э, подвалы для того, який будет закон в подальшему. С ее подачи Конституционный суд Украины месяц назад принял решение запретить лишать дееспособности на заочных процессах. Его коллеги должны смотреть в глаза людям, чьи судьбы вершат. Уверен, Станислав Шевчук, судья Конституционного суда, который принял это решение. То есть по сути после того, как люди стали недієздатною, они... у она уже перетворилась не субъекта, а на объект. Ну, де-факто, через закон, у нее, по сути, нет никаких прав. Права ничего не может, кроме опекуна. А в случае конфликта с опекуном, по сути, люди, они становятся зависимыми от воли опекуна. Однако пока это лишь рекомендация. Закрепить победу здравого смысла можно только на законодательном уровне. Чтобы обеспечить... Людей від прожерливих родичів і був створений законопроект, який на жаль, Верховна Рада ще не прийняла про те, що особа повинна бути у будь-якому стані присутня в судовому засіданні, для того, щоб суддя бачив, кого він позбавляє дієздатності.